так нормально занимаешься спортом занимался но так верно что два дня сегодня больше значит я хочу немножко отойти от формата от формата доклад и ответ на вопросы я хочу сделать маленькое такое заявление и слушать ваши вопросы Надеюсь, что у меня получится спровоцировать вас на эти вопросы, потому что тема абсолютно новая, буквально несколько недель получен патент международный на эту технологию как первую коммерческую технологию производства синтез топлива. То есть мы говорим о биотопливе, но все-таки это правильно называть синтез топлива из морской водоросли с несколько сложным названием батриококус браун. Это водоросль в процессе своей жизнедеятельности, находясь в определенной питательной среде и питаясь углекислым газом, вырабатывает из себя углеводород. Что есть нефть? Кто ответит на этот вопрос? Ну, Что есть Что? нефть? Продукт э, разложения ванктона древнего это, под давлением. Это жидкий углеводород. Так. В данном случае мы получаем, грубо говоря, из этих водорослей после добавления определенного катализатора эм, биологическую нефть. Мало того, эта э, жидкость, она по консистенции, по цвету напоминает цветную нефть, и по консистенции она как нефть. То есть это зелено-коричневая масса. Единственное, что какое отличие от нефти, это то, что мы чувствуем остатки водорослей, которые после катализатора как бы полностью не разложились, но отдали из себя для водорослей. То есть они в процессе роста вырабатывают его из себя и в себя. Дальше все очень достаточно просто. И, Используется как бы, стандартная технология, которая изобретена уже очень давно Дмитрием Менделеевым она усовершенствована. Называется э, крекинг то есть обычный процесс возгонки нефти. Обычный процесс получения фракции нефти. Мы остановились на трех. Это дизельное топливо, это бензин с октановым числом 92-95, но так как мы не добавляем химию, то действительно это бензин с октановым числом 92-95, то есть в этом промежутке. И керосин. При, дополнительном, при дополнительной очистке керосина мы можем получать авиационный керосин. мазут, который остается в процессе всего этого безобразия, можно ну, для этого нужно еще лабораторные исследования, но принципиально его можно использовать как добавку к искусственной почве. То есть мы берем тор, мы берем природный минерал циолит, и мы берем отходы нашего производства. Смешиваем все это в определенных конкурсах, получаем богатейшую искусственную почву, которую, в принципе, можно экспортировать, можно применять в рынке, что, что в общем-то, практически нереально. Да, я вот а, принципиально как бы завод будет выглядеть так. Я почему объясню, будет, потому что мы только на следующей неделе начинаем ставить корпуса. Сейчас готова только площадка. Да. Это цифра, где будут стоять емкости для выращивания водорослей. Это непосредственно офис. А здесь будут стоять мини-НПЗ Полтавского производства. А где это на место территориального? Это, это Запорожье. А вот таким вот э, образом выглядят емкости. Каждая емкость рассчитана на 10 кубометров. Это идет монтаж на вернее, ну там он уже закончился, фотография с монтажа э, в Сакском районе. Этот завод, я думаю, что через недельку-полторы уже будет функционировать и выдавать на гора топлива. В Мы, Мы в Запорожье, а это наши друзья, потому что конкуренции говорить вообще невозможно, это наши друзья, они в Саксом районе построили уже зал. Это технологическая схема, как все происходит. То есть у нас есть блок водоподготовки, у нас есть емкости для выращивания такого шикарного растения, как гиацинт, название Эйхорния. Который перерабатывает, извините за плохое слово, но это факт есть, говно фекалии на газметан. Так? У нас есть блок выращивания непосредственно фотобиореакторы там, где растут водоросли, блок водоподготовки, блок разделителей биомассы, каталитический реактор, непосредственно колонны крекинга. Ну, это как бы, само само собой подразумевается и емкости для хранения а газа дизельная установка, которая, которой мы обеспечиваем себя электроэнергией и выхлоп от которой и от крекинга тоже поступает в цикл газгольдеры, где СО аккумулируется и поступает на питание водорослей. То есть в данном случае эта система полностью зациклена сама на себя. Она не э, отдает в природу ничего вредного. Единственный побочный продукт, который выбрасывает в атмосферу, это кислород. Кислород? Да. И, я жду, я жду вопрос. Если вы кого-то. атмосфера, так СО2. СО2 ми забираємо на питання водорослі. Ага, я зрозумів. А ви яким чином? Спалюєте газ, виходить СО2 його... А газ ви з метана берете, так? Так. Але в нашому випадку ми і хорню будемо запускати чуть позже. Тобто в нашому випадку ми будемо використовувати своє дістопливо, и будет стоять три дизель-генератора общей мощностью 450 киловатт. Хотя нам нужно 150, но 300 киловатт мы хотим продавать государству. А, скажи, будь ласка, цикл запуску реактора, сколько? Вот ты загнал туда питательную а, значит, среду, водоросли, за сколько он стартует? Значит, есть два варианта старта. Вариант первый, это мы запускаем полтора килограмма штамма водоросли сухого в один реактор разрастается до первого урожая все это дело где-то за полтора месяца. Угу. А потом? Потом оно идет в цикле, ну урожай снимается четыре раза в день. То, -то, -то есть это поток, как будто не постоянный, но настолько регулярный, что можно сказать, что он постоянный? Он, он настолько регулярный, что можно сказать, что это постоянный, ага. потому что э, емкости достаточное количество для того, чтобы обеспечить а установку крекинга четыре раза в день порциями э, массы. Значит, вот а еще раз, э, вот ти, э, давайте, Андрей, ти э, эйхорни, они жрут фекальные массы и CO2, и все, Нет, и свет? Э, эта эйхорния жрет в основном только фекальные массы, потому что в анаэробном режиме. Анаэробном. А? Анаэробный режим? Анаэробный? Анаэробный. анаэробный. Uh -huh. Поэтому метан. а куриное, вот то, что вы вчера проблему поделили. А, понимаете, э, вы, это очень хочется, вы... но я, э, мы уже отказались от этой идеи до того момента, когда нам этот проект принесет прибыль, и мы сможем вкладывать свои незаемные средства. Потому что... Тогда вы инвесторами этого проекта да? Да. Потому что сейчас это действительно достаточные затраты, то есть это даже не, даже не 5 миллионов евро для того, чтобы вложить. Инвесторы на это ни один не пошел, так как это не, не откатано. Это, этот проект гораздо дешевле. Гораздо а. дешевле. Э, с, скажи, пожалуйста, насколько э, вот сама инсталляция этой штук, можешь просто технично рассказать? Пятно застройки, Сколько на входе, сколько на выходе, сколько режим, какое энергопотребление в режим до выхода в генерацию? Значит, э, можно слать назад. Два. Еще. Значит, э, пятно застройки, вот этот участок, вот этот участок, это 45 соток. Ага. 45 соток. Обратите внимание. А, вот эти два цеха, это расчет на 100 тонн мы загружаем вот этот цех на 24 тонны. Производитель оборудования и очень грамотный человек, Чернов Петр Яковлевич, компания «Биодизель ДНР, рекомендует начинать и настаивает, и рекомендует, и не продает больше, начинать с 24 тонн по массе. Почему? Потому что есть определенные технологические тонкости, на которых люди должны, рабочие операторы, должны научиться научиться и э, чтобы не было потом сбоев потому что загубить 24 тонны биомассы тем же человеческим фактором там не ту кнопочку нажал это одно загубить 100 тонн биомассы это совсем другое Отмерные это две тонны. большие разницы в финансовом отношении это огромные деньги поэтому э, здесь 24 тонны через полгода после запуска 50 тонн через 9 лет Месяцев после запуска еще 50. А, скажи, будь ласка, а крекинг то в... там какой принцип? Клона... Принцип, принцип крекинга? Принцип крекинга. Да. Мы берем нефть, Аргани... синтез нефть, биологическую да. нефть. Мы можем брать любую нефть. Просто колонны у вас крекинговые поменьше. Да, но у нас менее НПЗ получается, он вообще на 50 тонн. Фракции нефти, да, они каждый имеют свой ну, вес. Принцип, соответственно, он. они, как бы, ну, грубо говоря, да, по чашечкам, чтобы было наглядно. Вот ну, здесь у нас более. Принцип, принцип тот то, же, то, только здесь. она чуть меньше, чем в Лисичанске. Абсолютно <laughs> тот же. То есть а, ничего нового, ни, а ни, а ничто паровоза, паровоза нечего. Так свежий газ. Свой газ свое А может источник питательной среды для корни. Откуда берете лекал? Ну, а, ну, еще раз ну, вернусь. Мы к Калифорнии вернемся тогда, когда будут на это средства. Так, а сейчас мы минуту. будем питаться своим топливом же. Которое То есть вы сами будете туда ходить, и этого хватит? Для пусто налаживаю. Обязательно Для да. да, на такого еще не будет. Гиацинта не будет еще. Вот, поэтому э, часть выработанного, естественно, на, на старте придется, конечно, пользоваться закупками дизеля, чтобы обычной соляры, чтобы стартануть. Да? Но потом собственное биотопило, собственный дизель мы запускаем на дизель-генератор, соответственно, получаем тепловую и энергию. Вот. А потом, когда уже появится дополнительные средства, которые мы сможем реинвестировать в себя, то тогда мы уже запустим блок и корни. Да. Вот, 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 вот ну, тут вот он будет. Ну, просто но просто питание не... все-таки я не разумею. Да? Я не да? Да? Там две да? части. Hmm. Там, Там метан а нафта да? А можно по схемке? Да. А э -э -э да это все одно. Да, просто поясни. Да. Вот газгольдеры. да. Да, один для СО2. Не, не, меня вход интересует. Источник Вы на вход что-то... Что завтра даете? Вот сражения. завтра вы запускаете установку. Что вы дадите на вход системы? На вход системы, значит, у нас есть блок, под... секундочку, блок водоподготовки. Да. Да? Да. Это обычная вода из скважины, да. в которой содержится порядка 80% элементов, которые нам нужны. Добавляем туда еще 5 элементов не буду говорить какие, какие? один из них, а них а, самый основной это лимонная кислота, ага. а, на тонну воды 2 килограмма лимонной кислоты. А это любая вода или только какая-то особая? На самом деле любая не, вода, просто перед тем, как ä, запускать производство, мы делаем анализ этой воды, чтобы понимать, стало. что нам нужно добавлять. Ага. Вот. И в этой воды живут эти воды? И Нет. в этой воде да, растут. Да, дают Скажи, да, да. Мы туда да, их полтора килограмма а загружаем, заложаем, да, они, да, они да. разрастаются. Мало что того, есть одна декупусь. очень интересная российская разработка, которая э, запустится вместе с заводом э, первым, который построен в Сакской области. Э, они обещают, что при прохождении через водоподготовку и заранее, заранее, внесенному штамму, через, при прохождении через эту установку, рост водорослей увеличивается в 60 раз. Мало того, эти ребята сказали, что они привезут и смонтируют эту установку бесплатно и только после достижения эффекта заплатить. То есть они настолько уверены в своем оборудовании, что они... А потом водоросли вырвутся из за остановки. Возьмут всех заложники и будут для хозяев сливать бабки. Натуральные бумаги, море, водоросли Значит, на самом деле водоросли... Все очень живо интересовались. На самом деле водоросль Кокус Брауни это uh, самая обычная морская водоросль, придомная, uh, которая была найдена uh, японским профессором Матанаби uh, в 1996 году. До 2003 -го года он uh, вел научные исследования касательно этой водоросли, uh, опубликовал свои первые результаты где-то в 2000-2001 год. Этими результатами заинтересовались американские компании которые так и не смогли прийти к выходу на промышленный и коммерческий уровень выработки светостоплива, но зато они пришли к тому, что у них больше трех, тысяч штаммов уже этой водоросли, видов штаммов. То есть э, euh. под 95 92-й, 98 которые имеют разные. степень. И вот эти водоросли, да? И через год там одна водоросль не будет? Не будет ни рыбы, ничего, они же размножаются моментально. Дело в том, что э, я почему сказал о лимонной кислоте. Да? Э, Первые первое, э, исследования, которые проводились у нас в Украине, они привели к тому, что мы урожай могли снимать один раз в месяц с натяжкой. Обратите внимание, 4 раза в день. Лимонная кислота является в данном случае, вчера э, от Винта Юра, да? э, он сказал великолепную фразу, которую я по пообещал использовать, и я ее сейчас использую. Вернее, слово. А водоросли начинают <связать> слюна отделять. <связать> Понимаете? То есть, если эта водоросль попадет в силаж, э, да, она начнет расти. Она начнет расти как просто в природе. Это не будет переизбытка, да, это не будет глобальной катастрофы, экологической катастрофы, затеснение других а, вы это давай, Нет, это не надеемся Это же водоросль, она из природы взята. Ну, так, а вы Экатология работаете с каким-то штаммом генетическим есть, Она там, и есть. На практике. Она там она и есть, так. она растет. Она Вы растет в Севаше, она, она растет в Черном море, она растет в Тихом океане. Так давайте в воду с Сиваша, как зеленая, что сейчас все эти реки у нас зеленые, водоемы, а, все. Да, Андрей, сейчас. Андрей, это, Андрей, это, Андрей. Очень Андрей. зеленые и штаммы, если человек она называется. Ну, э, все штаммы, которые сейчас используются в Украине, они были завезены заведены из э, США. К сожалению, э, на данный момент... Э, не пускают ничего из-за карантина, в связи со гриппом, вот, но слава богу, ребята с 12 грамм после того, как спалили э, очень много э, из-за человеческого фактора урожая, Сколько с 12 тонн. грамм разогнали уже нормальное количество, и мы сможем. А, а в сабе вы ее может обитворим? Да, э, когда у нас уже есть урожай, мы отбираем жизнеспособную водоросль, э, высушиваем ее и ложим в холодильник. Слухай, ну все. Периодически емкости моются. Период 4-6 месяцев. Опять-таки это зависит от анализа воды. Емкости обязательно моются. Периодически, да, то есть у нас там. Две емкости остановились. Можно капусту делать? Ну, от ламинарии она все-таки отличается. За Зато, зато, в догонку вам, Паны Кудря, комментарий Станис... да. комментарий догонку вам. Вдогонку вам. Это водорос... Этой водоросли уже заинтересовались Норвегия для лососевых ферм. Я для теперь информация лососей. для вас. Я компаньоны, которые с нами работают по ветростанциям, так они хотят на ЦВЦ сделать как раз выращивание этой водоросли. Ламинарии или батареокопус? Прямо в ЦВЧ. Поэтому я и задавал вопрос: это будет экологическая катастрофа или нет? Нет, нет, нет. Она в природных условиях не размножается настолько сильно. Uh, твой твой и после этого она выйдет на берег. станет Да, кстати, тоже профессор Ватанаби доказал, что, собственно говоря, очень большая часть запасов нефти которую качают наши нефтяники, это, собственно, продукт жизнедеятельности а, на а, Ну так все-таки, Андрей, я, я понимаю, <говорит> что я уже третий раз задаю это вопрос, но я, я не понял, основная сырьевая база... Вода. Вас... И а а фекалии при это потом. Ты, это ты сказал, что она... она жрет вот эту. Эйхорния. Эйхорния жрет. Биоцин. <с agile> это э, растение, да, которое живет в воде, да. имеет развитую корневую да. систему, э, выглядит как э, кувшинка, только со свернутыми листочками. Цветочек вот, я знаю. Вот здесь вот у нас имеется. Что ж такое? У тебя это то Нет, я просто <с�� не понимаю сырьевую базу. Это не сырьевая база. Да, а, я еще раз попробую объяснить. Ta Anytime давай Antwort. разделим, давай разделим. Роман, тихо. Давайте без бардака. Давай разделим две вещи. Эйфорния – это база для того, чтобы получать газ метан, который будет уходить на газогенератор, Все. который будет давать тепловую и электрическую энергию. А водоросли – это то, из чего мы делаем биомассу, которая поступает на крекинг, і з которыми отримуємо, соответственно, фракції мінералів. А Розуміло. Потім okay. з цих вода витікає з цієї ємкості чи ні? А з таких емкостей? Ну, от просто вам здесь не та. видно, наверное. У листоть водорослі, ви з них воду зливаєте чи вона перетворюється ця вода от, в цьому? цикл да. вод, водний який замкнутий чи ви замкнутий? добираєте водний воду? Водний цикл замкнутий на 4-6 місяців. 4-6 місяців. Да, то ось ми міняємо ми вода да, фильтры да. а, и это техническая вода Опять водная. назад нет ее можно можно назад можно но просто если назад то придется больше элементов добавлять поэтому можно давать свежую воду ага. а эта вода да, идет в стоп но она не биологически активна ага. это нормальная очищенная техническая просто вода скажите, Спасибо, на, да? А да? куда деваются остальные фракции бензин там э, Потребителям. А сколько? <laughs> сколько. кислорода выделяет? <laughs> Я, честно говоря, мы не задавались целью установить датчики, чтобы понять, сколько выделяется кислорода. И никто из тех, кто уже строится и уже заканчивали строиться, тоже этой целью не задавались. Но известен факт у РМЗ в Крыму в Сакском районе, когда один рабочий, мало того что спалил, Урожай водорослей, трое, которые зашли утром в цех, всего лишь ночь прошла, да? А трое человек, которые зашли в цех, их, они реально от кислородного удара получили интоксикацию, ну, интоксикацию кислородом, их выносили, откачивали, вызывали скорость. Шо Количество кислорода. А, дело в том, что э, любо, любая водоросль боится э, э, кислорода. Она сгорает. А, Окисляет. Она сгорает, все, она умирает. Она не растет, не продуцирует ничего. Поэтому кислород у нас выводится, да? Выводится он... Ну, а, таким образом, что если, если, вентиляционная иди. система не включена, да, то, то все это идет в Ну, да, да, что чем выкидывать четыре раза. А скажите, а как вы собираетесь эту бензин, который да, как, как вы выходите на рынок? Вы Значит, когда, когда, запустятся всем, когда запустимся все мы, а, то есть на данном этапе, допустим, как РМЗИ для себя это решает? Просто, просто продажи по колхозам, по совхозам и так далее. Но когда мы уже договорились, что 5 заводов когда запустятся, а, мы складываемся деньгами, потому что это очень дорогостоящий процесс и в плане коррупции, и в плане а, официальных вещей. А, и, собственно говоря, мы выводим сертифицированное топливо, выходим на рынок уже официально. Это газогенератор у вас какой? Турбинный или поршневой? Поршневой. А почему не турбинный? А вы мне расскажите, может быть, турбинный. сколько он стоит? У меня простой вопрос, я его, наверное, все... Газогенератор турбины берет больше газа, правильно? Вам Чем даже нет, на 1 кВт, как генерация на 1 кВт идет примерно 0,3 куба. я занимался, а за генераторы живут больше газа, чем э, поршневые. Но за то обслуживание масла ничего не надо. Ну, воз, пашу в, пашу возможно, пашу. я, я честно говорю, то есть э, вот э, то, что легко найти, это касательно как раз вот... Э, извини. <реш> касательно как раз вот то, о чем э, говорил Дима. Дима. Дмитрий. Дмитрий. <реш> Я не нашел предложений по турбинам, да, то есть для меня вообще, вы вообще подкрыли турберию, -то... -то. да? Т -т Только что. Но опять-таки, если он потребляет больше газа, но это экономически заместимо по обслуживанию, то я да, готов да. пообщаться на А да. примерно а, на сегодняшний день оптовая цена закупки, ну, в данном случае биодизеля, 4 гривны 85 копеек. Себестоимость я говорить не буду, чтобы вас нашли. А экономическая модель ⁇ это по перше кто клиент и экономическая модель. Вы собираетесь эти заводы репликувать сами, вы а, или вы готовите франшизу? Значит, э, экономическая модель такая. На данном этапе, пожалуй, мы остановимся на четырех заводах, а, а там три в городе Запорожье, вернее, два в Запорожье, один в Запорожской области, один в, в Киевской области, а дальше, если мы договоримся с компанией-производителем для то, возможно, при франшиза. То есть, ну, грубо говоря, это... нам варто с вами сразу двумя структурами вести переговоры про те, чтобы то, чтобы где-то каким-то инвесторам вас продвигать. С двумя это ну, Ну, да. ваша и Биодизель Днепр. Они поставщики технологии, и поставщик оборудования вы, вы, вы девелопер фактически, вы выступаете девелопером на их технологии. Ну да, в какой-то степени. То есть, э, так, чтобы сказать, что непосредственно девелопер это нет. Но в какой-то степени да. Еще вопросы. Спасибо. <свист> <Неудобно, свист> а, Что-нибудь рассказать полезное.